Рассказ «Стук в окно». Автор Постников Юрий. Жанр ужасы. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые рассказы. Ставьте палец вверх и пишите комментарий, чтобы больше людей услышало рассказы. Вот уже полгода, как я переехал на дачу, чтобы остаться тут жить на постоянной основе. Признаюсь, что отказаться от той жизни, которой жил на протяжении последних 30 с небольшим лет, очень трудно. Можно подумать, что почти невозможно. Но такова уж человеческая природа, он ко всему привыкает, нужно только время. При этом очень часто бывает, отвыкнуть от чего-то намного сложнее. И именно в переломный момент перестроения привычки особенно ощущается эта борьба между старой и новой жизнью. Тот, кто хоть раз в жизни бросал курить с легкостью, может меня понять. Практически то же самое происходит сейчас и со мной. Умом я понимаю, что просто необходимо забыть ту старую жизнь,